Привет всем! Обыкновенная чугунная батарея, как у всех. Попыталась снять красочку, у меня ничего не получилось. Ну и тогда решила, что надо, как обычно, покрасить батарею. Начала ее красить. Внутри я покрасила более темной, сверху начала красить более светлой. Но что-то мне совсем это не понравилось. Подумала я и решила попробовать сделать из нее камин. Вот выношу на ваш суд, как у меня получился камин или нет. Пишите в комментариях. Ну все, всем пока-пока. До новых встреч, друзья.